Всем доброго времени суток, всех приветствую на своем канале. Это удивительное дерево, которое на протяжении долгого времени ценится за свои полезные свойства и красоту. Липа — это не просто дерево, это целый символ в культуре и природе. Липа — настоящий символ красоты и уюта, ее нежные душистые цветы привлекают пчел, а раскидистая крона дарит тень и прохладу, очищает воздух, украшает городские парки, становясь местом для чаепитий и незабываемых семейных историй. Липа — настоящий долгожитель, известна много веков с величественной кроной и красивыми нежно-желтыми цветами с приятным пьянящим ароматом. В этом видео мы отправимся в путешествие в мир липы, одного из самых любимых и полезных деревьев. Мы расскажем, как она украшает улицы, как собирать ее целебные цветы и наслаждаться ее целебным нежным вкусом и ароматом. Это такое уникальное, удивительное дерево, ведь все части этого дерева люди использовали для разных целей. А в прошлом веке, если кому-то надо было подделать, скажем, печатку, ее вырезали с липы, и умелый мастер подделывал копию настолько точно, что оттиск невозможно было отличить от настоящей печати. Именно поэтому сейчас есть такая пословица, что касается не настоящего, подделок — это липа липовая. С лечебной целью большинство используют цветы липа и молодые листики. Липа имеет гормон, похожий женским половым гормоном, поэтому чаи из цветов липы применяют при болезнях женской половой системы. Точка показания к применению — аднекситы, эрозии шейки матки, чрезмерная волосатого по мужскому типу у женщин. Цветы липы богаты дубильными веществами, слизью, эфирными маслами, сапонинами, каротином и аскорбиновой кислотой, витамином. Цветки липы имеют в своем составе сахара и микроэлементы железа, кальций, калий, а также имеют фитоэстрогены, вещества, подобные женским половым гормонам. Эфирные масла придают аромат и обладают антисептическим действием, содержат арнизол, гликозиды, особенно гелиоцин и геспаридин. Флавоноиды, кварцетин, камаирол. Укрепляет сосуды. Дубильные вещества обладают вяжущим и противовоспалительным действием. Слизь смягчает слизистые оболочки. Мой дедушка Троаник в третьем поколении лечил цветами липы эпилепсию, припадочную болезнь. Для лечения он использовал дистиллят из цветков липы. Настои товары не помогают при эпилепсии, помогает только дистиллят из свежих цветков липы. Приготовить целебный чай. 1 чайная ложка на 200 мл кипятка, настоять 10 минут, пить по 50 мл 3 раза за 15 минут до еды 4 раза перед сном. На следующий день возьмите 2 чайные ложки на 200 мл кипятка, настоять 10 минут, пить 4 раза в день. Курс лечения 1-2 месяца. Холодный настой на воде для лица. 2 чайные ложки на 100 мл холодной воды, настоять ночь, процедить. Очищенную кожу лица протирать слизью из липы для красоты и здоровья. Также можно полоскать волосы товаром из цветов липы. Отвар. 2 столовые ложки цветков липы на 500 мл кипятка, настоять до охлаждения, можно ночь. Ополаскиватель волосы. Будьте здоровы, с нетерпением жду новой встречи с вами на моем канале.